книге ты пишешь, цитирую, «Кромсать здание из пулемета — это одно, бомбить его артиллерией и бомбами — это другое». Я был доставщиком смерти, жнецом, приходящим забирать жизни. До того дня мне и в голову не приходило, что я могу стать частью чьей-то еще жатвы. То есть в тебя стрелял снайпер? Да, чеченский снайпер. Тот раз меня быстро вернул на землю. До этого у меня было много достижений за небольшой промежуток времени. Мне 20 с хвостиком, и самоуверенность прет. Думал непобедимый, точняк. Нас, конечно, этому и учили, но... Что бы там ни говорили, идешь на задание и записываешь 5 за ночь. Это круто. Немногим парням выпадает такой шанс. Но когда тебя прижал кто-то профессиональнее тебя, и он охотится именно на тебя, это сразу опускает на землю. И тогда я поверил, не поверил, осознал, что я не настолько крут, как я считал. Сейчас, походу, это полезно понимать. Ну да, я плакал в тот день. Немногие могут такое признать. Ну, тогда нас прижали на паре квадратных метров с 6 разведчиками. 3 часа подряд отстреливаемся и дебаты ведем. Что, может, на гранате подорвемся лучше? Вокруг несколько сотен врагов. Там целый кишлак вышел пострелять. Патроны кончаются. У меня примерно магаз остался. С тем снайпером играем в мячик с пулями. Вжик, пуля пролетела. Смотрю на наводчика, пуля возле его лица прошла, срезав травку. Вернула, короче, на землю меня.